был найден благодаря откровению во сне в колонне монастыря Сан. Появляется новая музыка. Я пытался включить, попробовать, но она не воспроизводится. Сам, к сожалению, при всем желании, наверное, не смогу так спеть. Но позднее, если получится, я включу. Однажды к одному монаху, который пел ритуал, связанный с этим божеством, это божество Ямантака, пришел во сне сам Ямантака и сказал: ты что делаешь? Я вот таким голосом, тоненьким, никогда, я вообще не разговариваю. Слышишь, как я разговариваю? Я вот так разговариваю. Вот так и нужно петь. Он показал, как правильно петь. И вот эта традиция тибетского горлового пения, вы, наверное, слышали, да, вот монахи поют так, как говорит Ямантака. В прямом смысле. Вот он научил во сне, и эта традиция до сих пор продолжается. Через тексты нельзя научить традиции пения, да, можно только непосредственно. Что меня всегда поражало, исторические трактаты достаточно часто открываем. То есть мы через видение открываем исторический трактат, внедряем его в культуру и меняем представление культуры о своем прошлом. Нужно заниматься не только пропагандой, да, через телевидение, например, да, через краткий курс ВКПБ. Можно менять прошлое через сны. Вполне. Самое интересное еще, что сонники появляются. То есть человек во сне мог увидеть сонник. С перечень того, что во сне, что обозначает. И танцы. Обязательно, может быть, кто-то из вас видел ритуальные тибетские танцы, чам или цамакши называют. Ну вот, к сожалению, нет картинки. Много монахов синхронно танцуют в масках, да, кружатся. Вот там очень сложная хореография. Есть традиция, которая сейчас очень активно представлена в Бутане. До сих пор ее давным-давно в 16 веке открыл Тертон Пема Линпа. Король Бутана заказал ему постановку танцев к какому-то празднику. Тот был хорошим монахом, он был хорошим медитатором, да, хорошо разбирался в буддийской философии, но очень плохо разбирался в хореографии. Выбора не было, он согласился, ему выделили монахов, и он не знал, что делать, честно говоря. Очень страдал, и тогда во сне к нему пришла Еши Цогел, супруга Падмасамбхавы, и сам Падмасамбхавы показали движение. И показывали ему движения, он тренировался с ними во сне, просыпался, эти движения изучали с монахами. Он говорил: все, стоп, я пошел дальше спать. Изучал продолжение, и так несколько месяцев они сделали всю эту постановку. Она существует до сих пор, года 2 или 3 назад они приезжали в Москву, монахи из Бутана, и показывали, да, вот эту хореографию, станцию. Через тексты вот эти все вещи, которые я перечисляю, передать нельзя. Да. То есть в действительности вот эта северо-буддийская культура, она просто пропитана вся вот этими инновациями, которые были включены через. Самое главное, что здесь получается, вот эти культуры, даже тибетская, они искренне полагают, что они меняются. Она думает, что вот мы вот последние 2000 лет, ну не знаю, века с 8-го, как жили, так и живем. Да? Мы не меняемся, мы следуем учению Будды, который принес Падмасамбхаву, при этом эта культура меняется постоянно, очень сильно. И то, что сейчас разительно отличается от того, что было 30 лет назад, это благодаря вот такому методу изменения традиционных культур. Потому что Тертон он не привносит ничего нового, он говорит, что это старое, это еще более старое, еще более консервативное, чем то, что есть. Вот мы сейчас с вами в 12 веке, а это еще из 8 века. Если это отличается от того, что у нас есть, не потому что я что-то новое предлагаю. У нас как раз накопились искажения за прошедшее время. Я снимаю модернистские искажения, возвращаясь назад к истокам. Таково любое религиозное сознание, любые религиозные реформы настоящие проходят именно так. Да, Лютер радикально изменил христианство и почти добил католицизм, сделал нечто абсолютно новое. Но он-то хотел вернуться к изначальному христианству времен Христа. Да? Наша религиозная реформа 17 века, то же самое. Хотели вернуться к истокам, по сути, создали иную форму православия. Таковы любые религиозные реформаторы, создавая новое, они искренне верят, что они возвращаются к прошлому. Пики активности вот этих тертонов как раз связаны с самыми кризисными моментами тибетской истории. Если сначала это был 11-12 век, когда им нужно было бороться с новыми традициями, то второй этап их активности связан с 16 веком, даже скорее с 17, наверное, когда к власти в Тибете приходит новая школа, традиция Гелук. Вы ее знаете, это традиция, главы которой Далай-лама.
относительно новая традиция, ее основал тоже религиозный реформатор Джетсон Капа под точно такой же маркой возвращения назад к изначальному раннему буддизму. Он признавал только, опять же, переводы санскрита. Если нет оригинала на санскрите, он не считал это подлинным. Поэтому старые традиции, связанные с терма, оказались не удел. Школа Гелуг достаточно жестко могла их притеснять. Чтобы с этим бороться, появляется просто вал терма, который опять же призван доказать состоятельность и конкурентоспособность традиций. Третий большой период это был 19-20 век. От радикальных изменений в окружающем мире мир меняется, а тибетцы как жили в средние века, так и остались. Нужно было меняться. Легально меняться нельзя, потому что, как мы понимаем, это будет искажением слова Будда. И тогда через терма внедряется фантастическое количество новаций, которые радикально преображают тибетский буддизм. Тот тибетский буддизм, который мы знаем, по большому счету, это продукт 19 века в очень многих своих составных частях. Хотя для тибетцев это учение времен Будды. Вслед за этой старой школой, основанной по Висахавой, школой Нингма, их конкуренты тоже начинают использовать этот метод, потому что он показал себя очень прекрасным и зарекомендованным. Помните про Махасидху Вирупу, который выбросил четки в грибную яму? Да, вот один из иерархов школы Сакья, они лидировали в Тибете в определенный период времени, как раз от Махасидхи Вирупы во сне получил его учение, которое стало главным буддийским учением школы Сакья, учение Ламдре. Очень красиво. Тот получил учение во сне от Дакини, и иерарх школы Сакья получает от Вирупы. И тем самым это не новое учение, да, оно непосредственно из источника, да, оно даже не прошло эту цепочку передачи. Очень красиво. Махасидха Вирупа, иерарх школы Сакья, мы с вами. Там, один из ранних иерархов школы Друпа Кагья, например, такая. Достаточно интересная была традиция, сейчас есть. Получил учение также во сне непосредственно от индийского Махасидхи Сарахи. То есть не нужно было ждать тебе, как пришел, он все передал. И сказал, что еще ты сам воплощение Махасидхи народа. Поэтому ты сам Махасидха в прошлой жизни. Поэтому все, что ты говоришь, это по сути учение индийских Махасидхов. Очевидно, что это придало им статус религиозно-политической борьбе между школами. Как минимум. Все, конечно, не так однозначно. Понятно, что если бы любой человек приходил и говорил, вот мне приснилось то-то и то-то, вот это все от Будды, давайте теперь это делать. Никакого северного буддизма не существовало, он бы просто был уничтожен. Потому что там было бы совершенно безумные вещи. Всегда возникали сомнения в подлинности снов. В том, что человек хочет обмануть, что он хочет придать себе статус какой-то, что он хочет получить религиозную власть и влияние. И сомнения в подлинности этих учений всегда возникали. Ну вот, прочитаю я вам кусочек. Автор из школы Нимма, так сказать, цели на цоколом року. Безупречные слова Падмасамбхавы второго Будды оказались извращены ошибками, опущениями, добавлениями, предположениями и догадками отдельных людей. Похоже, в наш век тьмы никто не интересуется передачей, изучением и практикой безупречных учений. В книгах гнездятся черви. Учителя тратят жизнь на погоню за новинками, за так называемыми новыми терма или за тем, что похоже на них. И этого добра нынче так полно, словно грибов на летнем лугу. Когда старый невежественный монах вроде меня видит столь печальное состояние дел, ему не остается ничего иного, как лить слезы. Или в эту темную кальпу, пишет другой автор, есть много людей, чем ум неустойчив. Они одержимы тиурингами, это такие одноногие духи, и другими духами, которые любят забавляться разными обманчивыми чудесами. Эти духи создают множество обманчивых иллюзий, например, учения, получаемые в психических переживаниях и сновидениях, и тем самым сбивают таких людей с пути. Иногда демоны появляются перед ними лично или в сновидениях, принимают облик святых, дают учения, которые записываются. Их можно ошибочно принять за учение терма. Это всего лишь провокация со стороны демона. Поэтому людей, которые говорили, что мне приснилось что-то, их проверяли, причем проверяли по-тибетски, то есть очень странно. Вот пример. Однажды Тертончик Гюрлинпа впервые посетил монастырь Палпунга. Настоятель позвал одного из лам, сказав: «Я слышал, что вам снятся вещи сны». Этот человек объявляет себя великим открывателем кладов.
Я не верю никому, кто претендует на это звание. Поскольку наш монастырь приготовился принять его завтра как высокую персону, отметьте, что приснилось вам сегодня ночью, чтобы получить знаки, которые могли бы подтвердить подлинность притязаний этого человека. Расскажите мне обо всем, что вы видите. Ночью лама увидел благоприятные сны, подтверждающие, что Герлинг действительно терпел. Все в этом убедились. Проверка подлинности снов через сны. Вполне себе в тибетском стиле. Вот, собственно, наверное, все, что я вам хотел сказать о традиции Перма. Алексей, можно вас еще раз попросить? Я не понимаю, как быть. Вернуться назад к нему. А можно пока вопрос задать? Да. А вот как получается так, что к людям приходят другие махасидки, правильно, и передают учение непосредственно? Разве не происходит вот этого цикла перерождения? То есть как это может быть? Ну, смотрите, здесь, скорее всего, какая логика может быть. Махасидхи, ну, согласно традиции буддийской тантры, они при жизни с помощью методов как раз тантры обрели пробуждение, они стали Буддами. Будда обладает целым рядом характеристик. Например, знает прошлое, настоящее и будущее, может эманировать из себя да хоть сотни тысяч копий своих тел, отправить в разные точки Вселенной. То есть, если считать, что махасидхи достигли пробуждения, да, то они вполне могут себе это позволить. Потому что они вышли за пределы обычных модов, в которых мы живем. Я бы мог сейчас рассказать либо о снах в житиях, либо о ритуалах обретения вещих снов, либо о том и другом. О ритуалах. О том и другом. Как они вещи сон? Можно вопрос тоже пока? Вот про сравнение жизнеописания Падмасамбхавы и Цинкапы. Я читал эти и другие. Вот, и интересная вещь, если жанровое описание жизнеописания Падмасамбхавы можно сравнить с нашим магическим реализмом или с фэнтези, то в жизнеописании Цинкапы там проникает вообще столько реализма, и, то есть они несопоставимы жанры вообще. То есть там это что-то фантастическое Падмасамбхава, да? Цинкапа совершенно реалистическое жизнеописание в духе даже не православной географии, как вот этот разрыв появился за достаточно короткое время, это 5 веков, между 8 и 13, да? Вот не совсем коротко, потому что ведь у нас, у нас нет текстов, которые мы точно можем утверждать, что он был написан в 8 веке. То есть он как болел и умер, например. Смотрите, все жизнеописания Падмасамбхавы, которые у нас есть, за исключением одного. Да, 84 львов Будды, да, описание 84 сикхов. Там очень кратенько про него есть. Все это открыто как терма. То есть все нормальные Падмасамбхавы это терма. В любом случае. Да? Цинкапу типа нельзя было выкинуть. Описание Цинкапы написано его учениками. И они очень разные. Вот Падмасамбхава такой идеальный образец мага, все-таки волшебник, да, который покоряет духов и демонов своей килаи, да, или просто там показав одни Цинкапа простой смертный прожил до стандартных там, с 60 или 70 лет, болел, умер. Цинкапа, он даже родился, вот Цонка, да, это луковая пать, у него даже имя. Вот мужчина из луковой Чиполлино, да, вот, очень простое крестьянское имя, луковое, да, Падмасамбхава, рожденный из лотоса. Однажды царь и царица гуляли по берегу озера, вдруг увидели, распустился лотос, с ним сидит мальчик, там 8 сразу лет. Все без мамы, папа сразу появился. То есть можно допустить, что со временем Цинкапа тоже будет разжижаться? Да? Думаю, нет. Разные традиции. В Гелук все очень рационально. Да? Вы, если учитесь, то вы до звания Геше 21 год изучаете философию, логику, теорию дискурса. Да? Пока вы все это не изучите, пока вы не поймете пустоту теоретически, вам в тантре нечего делать. В нингме этого требования, например, нет. Да? Там благодаря преданности к учителю получаешь, по сути, благословение Гуру Ринпоче, да, и вполне можешь себя освоить тантру без вот этих студий. Это разный подход.
Здесь четкий, логический упор на этику, на философию все-таки, да, на рацио. А в случае Падмасамбхавы тут другое, здесь больше на медитацию, на мистические учения. Вообще датировки текстов, насколько можно доверять академической современной, как англосаксы делают? Вот в плане терма? Да. В плане терма очень сложно. У меня есть мечта, чтобы... Ну, в плане хотя бы географии каких-то, которые в ходу находятся. То есть, если тебе говорят, там, 12 век, это можно доверять, учитывая, что в 12 веке гражданская война еще в Тибете была. В 12, конечно, почему? В 12 нормально. Так они это делают. Вполне, почему нет? Какими методами это делают, если нет? Если не Да. существует инкунабул, например, в тибетской литературе. Вот это вот Стилистические, методы стилистические. Есть уже достаточно четко описанная схема, то есть мы знаем, в каком стиле, когда писали. Да. Ну, достаточно сложно стилизовать и подделать. Если вы почитаете ранние жития Миларета, да, и жизнеописание Цанкава, в случае там жития Марпы или Миларета, да, вот ранних, там еще традиции даже не было. То есть не было еще канона литературного, как писать жития. Они все разные, да? Они очень отличаются. Вот там перелистываешь страницу, думаешь, сейчас будет сон такой, а нет. Да, потому что не сформировалась еще система. А здесь будет. Мне всегда было бы очень интересно, чтобы эти тексты, которые Тертон открывает, провести радиоуглеродный анализ. Потому что там есть иногда физические тексты на физическом носителе, на бумаге. Это абсолютно бесполезно. Если их проверить, они действительно 8 века, Да, это бумага полностью доказывало. не существует 500 лет, не может эта бумага жить. Они переписываются и перепечатывают. Вот сейчас, пока мы разговариваем, в Южном Тибете есть места, где печатают с матриц 3 листа, 1 лист 3 секунды примерно. Ну да. Это колоссальное Нет, бумаги. тут такие желтые свиточки, да, происхождение на желтой бумаге. Почему они такие, почему они свиточки, не очень понятно. Но в Тибете на свитках писали еще и в 16 веке, потом перестали полностью. Ну да, в 16 В общем, плюс-минус 200-300 лет датировка. Ну, наверное, 100. Ну. Плюс-минус 100 иногда, может быть. Ну, больше того. Ну, чем дальше, тем точнее. Ну, давайте, раз уж мы начали, поговорим. Спасибо. HDR. Почему меня это заинтересовало? Потому что читаешь жизнеописание тибетских святых и поражает огромное количество снов. Просто фантастическое. Складывается чувство, что для этих людей это главное событие в жизни. Что вот однажды, в таком-то году ему приснился такой сон. Дальше 6 страниц сон описывают. Потом на следующие лет 10 уходит там пара страниц, и потом еще очень сон. Понимаешь, почему самое главное в событии в жизни сон? Он мог быть настоятелем какой-нибудь монастыря, у него куча монахов, там, территории, которые нужно было управлять. Чем человек занимался вообще? Почему именно это для него важно? Более того, начиная где-то так с 12-13 века, был даже третий иерарх Саки, Драка Гелцен, появляется вообще отдельная традиция. Это жизнеописание только из снов. Жизнь человека в его снах. Потому что уже старенького этого главу школы сказали, что, ну, уважаемые, расскажите для потомков, для назидания, вот как вы прожили, что у вас в жизни было очень интересного. Он говорит, расскажу. И рассказал основные сны, самое главное, штук 20 там счетов, да? И умер. Да, и, в общем, потом отлично. И такое есть. Причин может быть много. Мне кажется, одна из важных вот в чем заключается. Очень многие герои этих жизнеописаний вели, ну, действительно скудную социальную жизнь. Они могли годами, десятилетиями сидеть в затворе, в какой-нибудь пещере и медитировать. И там действительно важнейшими событиями могли быть очень яркие сны. И, видимо, в такой ситуации мозг действительно стоит очень яркий сон. Плюс для них это важно, для них сон это индикатор, знак успеха в их практике. То есть как медитация, которой они занимаются, она отражается, каким они пришли результатом, вот это все связано с приходом божества во сне. Это нормально, потому что, ну, представьте себе монаха православного. К нему во сне, к примеру, если придет Христос или Богородица, согласитесь, с него это произведет очень сильное впечатление, да? На всю жизнь. Вот здесь вот в основном такие сны фиксируются. Но иногда доходит до того, что угодно не приснится, он трактуется как угодно. Вот телега во сне, приснешь, ты едешь на телеге. Что такое телега? Телега, у нее есть колеса. Колесо это харма-чакра, то есть это символ учения Будды, да? Поскольку колеса вращались, это поворот учения Будды, да? То есть проповедь Будды. Колеса 4, что они символизируют? Одно символизирует Хинаяну, то есть малую колесницу, второе Махаяну, среднюю колесницу, третье Ваджаяну,
тантрическое, да, учение, а четвертое колесо — объединение трех колесниц воедино. Да, то есть, да, то есть там все является, приобретает религиозный смысл, независимо ни от чего. Но, тем не менее, если этот хаос разбирать, то достаточно четко вырисовывается структура, хотя не всегда, иногда непонятно, что ты видишь, с чем ты сталкиваешься, потому что это сон или это явь, не очень ясно. Там может быть страница-то по 2 сна, и вот то ли это снится, то ли это человек случается. Абсолютно непонятно, правда. Тем не менее, если такую типологию составлять, то в хорошем, нормальном бытие должно быть 5-6 самых главных снов. Они помещены в ключевых точках жизни героя, и первый момент — это чудесное сное рождение будущего героя. Это совершенно обязательный момент. Варианты после зачатия, редкий вариант, но тем не менее встречающийся в момент зачатия, что всегда поражало. И во время беременности или перед родами маме и папе снятся сны. Да, иногда такие сны снятся братьям, сестрам, соседям, родственникам, они собираются и рассказывают. Да? Это сны о рождении будущего святого, они достаточно популярны. Зачем они нужны? Ну, во-первых, они доказывают святость, подлинность, да, героя географии. Во-вторых, они показывают связь с индийским каноном. Помните, что мать Будды перед его рождением видела солнце с слоном, да, с 6 бивнями. То есть, поскольку мать Будды видела вещий сон перед рождением героя, перед беременностью, то и любой святой тоже должен его начало биографии обязательно сопровождаться таким сном. Плюс в этих снах сообщается его некая духовная биография, то есть сообщение о прошлой жизни. В таком сне родителей, да? А чтобы не быть голословным, что-нибудь вам прочитаю. Сон родителей Далай-ламы II. Это 15 век получается. В ночь его зачатия мать увидела сон, что множество томов золотых книг опустилось на ее макушку и вошло в ее тело. Когда мать была беременна, отец увидел, что он посетил первого Далай-ламу, то есть да, предыдущего. И тот ему сказал: я долго был в уединении, а ты все не приходил навестить меня. Теперь ты пришел, я этому рад. Скоро я закончу свое уединение и сам приду к тебе в гости. Когда приближалось рождение, мать увидела сон, что ей явился Бодхисаттва, Локитешвара, сказал: дитя в твоем чреве совершенно особенно. Или очень известная женщина Мачикладон, основательница учения Чотта. Может, вы знаете, когда человек приходит на кладбище, говорит: дудка с человеческой кости, стучит барабанчик, да? Вот перед ее рождением снились тоже сны. У ее матери уже была дочь по имени, дочь 16 лет по имени Буммы. Она сказала: прошлой ночью я видела белый свет, который излился в мою мать, осветив при этом весь дом. После этого девочка 8 лет с важем в руке появилась передо мной и сказала: как ты поживаешь, сестра? Я спросила ее, откуда она, и девочка ответила: я из Индии. Когда я спросила имя, она ответила: я богиня Тара, разве ты не узнала меня? Я удивилась, попробовала взять ее на колени. Но она убежала от меня, забралась на колени к матери, и тут я проснулась. Вот я вот верю в этот сон. Такой элемент очень интересный, что девочка пыталась посадить ее на колени, она убежала, села на колени к матери. По-моему, нереально придумать. Я вот здесь вижу какой-то привкус подлинности и недоказуемый. Ну, таких снов действительно очень много. Есть современные исследования, по-моему, чрезвычайно любопытные, о том, что у женщин во время беременности количество ярких снов и способности запоминать резко увеличивается. Это действительно так, это связано с тем, что во время беременности женщины чаще просыпаются ночью и ходят в туалет. Да, и когда часто просыпаются, в активной фазе снов лучше их запоминают. Плюс женщина тревожится, и, конечно, это сказывается на снах, поэтому они очень яркие, эмоциональные. Самое интересное, что у отцов будущих увеличивается количество снов, они становятся раньше. Во-первых, и жены будет, когда встают, во-вторых, они тоже волнуются. Был эксперимент очень интересный несколько лет назад в США следующего характера. США вообще очень религиозная страна, там много разных странных протестантских и околопротестантских сект, в том числе в многих из них есть запрет делать УЗИ,
чтобы узнать пол ребенка. Считается это неприлично. И вот есть специальный госпиталь, где как раз перед родами или там время проблем, осложнения во время беременности находились женщины, которые не делали УЗИ, то есть не знали пол ребенка. Ученые опросили много-много тысяч таких женщин, попросили по своим снам угадать пол ребенка. 100%. Выборка несколько тысяч. Вот. Вот как раз вот ваша история впугается. Да? Следующая группа снов – это сны о взаимоотношениях учитель-ученик. Совершенно обязательные. Здесь нужно показать встречу ученика, будущего святого, со своим учителем. Они встречаются, и обычно учитель говорит: перед твоим приходом я видел сон. Мои книги превратились в птиц, которые улетели там в сторону Индии. Значит, что ты распространишь мои учения на юг. Да, поэтому я беру тебя ученики. Ну, или говорить можно другой. Вот здесь можно позволить. Или вот учителю после первой встречи с учеником ночью приснилось, что ученик пришел, забрал его тексты, разбился на много тел и у них собирался на голову. Значит, он распространит учение своего учителя. То есть свои встречи учитель и ученик проверяли с нами. Если сны были неблагоприятны, ученика не брали. Если у ученика было неблагоприятно, он мог пойти искать другого учителя. Фактически в этом была какая-то логика. Это проверка, как встреча сказывается на подсознании, что ли. Это проверка на психологическую совместимость. То есть какие-то глубокие структуры внутри нас реагируют на то, что произошло. С другой стороны, с точки зрения тибетцев, здесь все, конечно, было проще. Это был знак кармической связи с прошлой жизнью. Если она есть, сны будут благоприятны. Если ее нет, то есть в прошлой жизни мы не встречались, значит, никаких снов не будет и нет смысла продолжать взаимодействие. Другая группа обязательных снов – это явление божеств. Это самая распространенная группа. Божества к святым приходят постоянно. Это естественно, потому что способ подтвердить духовную реализацию героя жития. Если к нему не приходит божество, ну какой он вообще святой тогда? Ну вот, например, наугад как пишет. В ту ночь ему приснилось, что он попал в страну божеств. Безмерно огромное божество появилось перед ним и в один миг проглотило его. В небе появилась Дакини и велела ему не просыпаться, а сохранять сновидение ясным. Так он и сделал. И во сне Дакини научила его 6 йогам народов. Сон 12 века. Обязательно будут пророчества. Святой он сначала рождается, потом встречается с учителем, потом он медитирует, божество приходит, чтобы доказать его успех в медитации, и позднее он достигает святости. Вот знак достижения святости будут пророческие сны. То есть он может уже предсказывать будущее. Прочитаю сновидение вообще не святого. Мне оно просто очень нравится. В декабре 1940 года фактически в тот момент глава тибетского правительства Ратен Римпаче обратился в Кашак в парламент с просьбой об отставке. Он написал заявление об уходе по собственному желанию с поста главы правительства. Обоснование заявления было следующее. Я получил предзнаменование в сновидениях, что если не уйду в отставку, в моей жизни будет угрожать опасность. Ну, хорошее, мне кажется, заявление о собственном желании. Согласен? Следующая группа снов это будут сны, связанные уже с активностью героя. Он уже достиг реализации, достиг святости, и дальше он будет уже учить других. Соответственно, здесь будет такая большая группа снов, которые я бы назвал сны побуждения к действию. Обычно приходят учителя божества и говорят: ты должен построить храм, ты должен основать монастырь. Или вот в случае с Цанкапой, да, к нему пришел Манджуш и сказал, он написал 3 тома своего знаменитого трактата Ламрим Ченму. И дальше не хотел писать, потому что слишком сложная, абстрактная вещь. Манджуш сказал: пиши. Никто, конечно, не поймет, но кто-нибудь поймет, нормально пиши. И написал еще 2 тома. Да. Вот.
Здесь в принципе, все ясно. И последний, задача здесь проста. То, что создает святой, будет сакрализовано. Он не просто построил монастырь, а то, что этот монастырь построен, решили божества, да? Решили Будды. Он не просто приписал текст, а сам Бодхисаттва Манджуши, это символ мудрости и владыка интеллектуального знания. Патрон интеллектуалов сказал, что текст нужно написать, и сам статус текста увеличивается. И последний сне – это сне смерти. Обычно святой сам видит сны о своей смерти, он готовится, ученики его видят сны о смерти, все плачут. То есть это фактически придает такую целую структуру тексту. А прочитаю очень классический сон о смерти. У нас здесь отец видит сон о смерти своего сына. Отца звали Марко Переводчик, это 11 век. Совершенно легендарная личность в Тибете. Прошлой ночью во сне черный человек пришел ко мне и сказал: Наропа приказал тебе вырвать свое сердце и отдать мне, чтобы я передал ему. Наропа — это ученик, учитель Марк. Я подумал, я должен выполнить приказание учителя. Я вырвал свое сердце и отдал ему. Учитель был обрадован, положил его в чашу из черепа, прикрыл кривым ножом и ушел. После того мне снилось, что в центре моего мира образовалась дыра, что солнце и луна распались на части посреди неба, и что озеро крови высохло до дна. Да, он это истолковал как знак смерти сына, если сын действительно умрет. Озеро крови, да, хороший, интересный символ. Моя кровинушка, да, вырвал сердце, да, любовь к сыну. Символика, мне кажется, достаточно прозрачна. Вот, собственно, все, что я вам хотел рассказать о снах в житиях. Если хотите, чтобы мы еще и поговорили о ритуалах обретения вещих снов, мы можем поговорить, но мне нужен 5-минутный перерыв. Хорошо? Вы готовы ответить на любые вопросы? Я еще немножко вас помучу методами обретения, наверное, вещих снов. Традиция, когда адепт ищет от божеств некого пророчества о своем будущем, либо ищет ответ на вопрос, который его терзает, ответ на который нельзя получить рациональным путем, время вызывать инкубации. Да, исходя из старой доброй этнической традиции, как, наверное, знаете, в эпоху эллинизма очень было распространено. Именно эта традиция существовала очень много храмов разных божеств. В основном эти храмы были связаны с врачеванием. Куда человек приходил, если не мог обрести здоровье. Согласитесь, что уровень медицины он был прекрасен в эпоху эллинизма. Действительно, там было много прорывов, но все-таки, если ты чем-то заболел, и врач тебя терзал, так не мог вылечить, и он разводил руками и говорил: я не знаю, чем тебя еще лечить. Нужно что-то делать, в таких случаях шли в храм божества определенного, задавали ему вопрос, обычно писался в специальной табличке, и человек жил в надежде, что божество скажет, как ему правильно лечиться дальше, чтобы вообще не умереть. А иногда можно было ждать такого вещего сна 2 месяца, 3, несколько лет. Стоят специальные гостиницы при этих храмах. Люди, которые работали в храмах, получили за это очень хорошие деньги. Если сон был благоприятным, если некий рецепт не давали, и человек вылечивался, то в аналах этого храма, в архиве с передовой записью это называлось инкубацией. Такие практики существовали во многих культурах, не во всех, но в большинстве, наверное, они присутствуют. Не исключение и буддийская Индия. Ритуалы божеств, которые вводят в обиход махасидхи, почти всегда связаны с посвящением. То есть, чтобы медитировать в соответствии с системой того или иного божества, обычно в разряде высших тантр, необходимо получить посвящение в систему этого божества. Да? Вот ритуал посвящения, особенно в высших тантрах, сейчас он проводится по упрощенной схеме. Традиционно он происходил следующим образом. Учитель рисовал или создавал, позднее уже из песка, мандалу божества.
Вот я вам покажу фотографии, как это выглядит. Это Екатеринбург, 12, да, по-моему, Алексей год? Да, 11, 11. вот 2 раза давал. Подряд, да? Я не знаю, какой это. Это 12, скорее всего. Да, вот группа монахов, она создавала песочную мандалу. Вот сначала некая пустота, которая символизирует пространство. Потом из песочка создается замечательный объект. Это дворец божества. Божество живет здесь в центре, но символически здесь цветочком выражено. Это мандала зеленой тары. Это границы дворца. Это ворота. Это окрестности дворца. Если это гневное божество, то будут специальные кладбища и прочее. Здесь мирный фон. С одной стороны, дворец божества, с другой стороны, мы имеем дело с такой картографией сознания. Теоретически каждый элемент этой схемы имеет символическое значение. По сути, это развернутая карта сознания, в идеале. А чтобы попасть в это пространство божества, нужно попросить у него разрешения. То есть адепты должны туда ввести, и само божество должно нам дать посвящение. Поэтому сначала мантала задается, потом ученика подводит к ней, и он обращается с просьбой к божеству отдать знак, что ему можно войти в манталу. Очень красивый такой хлопотный процесс. Черчен, спал. Обратившись с просьбой, он подходит с повязкой на глазах к этой мандале, ему нельзя на нее смотреть. И дальше он обычно шел спать в какое-нибудь помещение, какой-нибудь закуток около места, где находилась мандала, и ждал пророческого сна. Перед этим ему выдавали вот такой замечательный объект. Можете посмотреть. 2 травинки, не таких здоровых, достаточно было маленьких. Это трава куша. У нее есть латинское название ботаническое, я его не помню. Это индийская разновидность мячика полевого всего лишь. Длинную травинку он должен был под матрас положить, параллельно положению тела, а маленькую травинку под подушку, перпендикулярно положению головы. Считается, что эти травинки должны были очищать его сны, потом о них скажем. Дальше он вложился в так называемый позе льва, на правом боку, слегка подогнутыми немножечко ногами. Левая рука лежит на бедре, правая рука либо под щекой, либо она лежит, зажимая правую ноздрю. Это уже тантрические вещи, это с канала, мы не будем останавливаться. И вот в этой позе он должен был спать и следить за снами. Когда он проснется, сны условно делились на 3 группы. Сны иногда на 3, иногда на 4. То есть ночь делилась в одних традициях на 3 части, а в других на 4. Если брать на 3, то сны первой, третьей ночи, они неинтересны. Это обычно сны, которые приснились до полуночи, они связаны с впечатлениями предыдущего дня, являются всего лишь отголоском. Сны, которые приснились в середине ночи, более любопытны, но опять же здесь они не подходят, потому что они показывают влияние разного рода демонических существ на человека. Потому что время, когда они ночью активны. И вот сны, которые появились перед рассветом, самое то. Мозг отдохнул, все впечатления предыдущего дня уже отработались, демоны отправились уже спать после ночной охоты, и, соответственно, сознание чистое, и сны будут пророческие. Если сон был неблагоприятный, проводили ритуал очищения, человек снова ложился спать. Если снова опять был неблагоприятный, опять проводили ритуал очищения. Если неблагоприятный, и все, или вообще ничего не снилось, мы говорили, извини, не в этой жизни. Что же делать? Если сон был хорошим, то, соответственно, человека вводили в мандалу. И он получал посвящение, дальше мог заниматься этой системой. Прочитаю вам. Сначала учитель на основании опроса ученика и на основании опроса его ассоциации действовал.
Очень интересно, что, похоже, в Индии века 8 махасидхи использовали примерно тот способ работы со снами, который впоследствии откроет Фрейд. Да, то есть они спрашивали, что тебе приснилось, спрашивали твои личные ассоциации по поводу. Вот приснилось тебе шеренга муравьев, которые маршировали в сторону Гималая. У каждого будут свои ассоциации, и, соответственно, они были интересны учителю. Позднее, когда эта традиция распространилась уже повсеместно, появились специальные тексты, руководство для учителей, и тогда стандартизированные были описания. Какие сны хорошие, какие плохие. Кто читает? Что благоприятно. Беседовать с учителем, задавать вопросы, на которые он отвечает. Подниматься высоко в гору или просто подниматься вверх. Идти к храму или монастырю лицом к нему. Одевать красивую новую одежду или украшения. Развешивать молитвенные флаги. Дуть в раковину. Играть на музыкальных инструментах. Видеть восход солнца и луны. Пересекать реку на лодке или через мост. Видеть, как из твоего тела исходит гной, кровь и нечистота. Видеть в руках всевозможное оружие. Находить во сне драгоценности. Видеть прекрасную пищу и питье. Вкушать алкогольные напитки из черепа или вкушать мясо. Видеть ступы, образы Будды, начитывать мантры Дхарани, находиться среди монахов, видеть изрыгаемое из тела пламя, быть объятым пламенем, видеть над головой зонт, излучать из тела лучи света, быть на слоне или на коне, видеть, как тебе поклоняются другие люди. Это благоприятно, тебя можно выполнять мантру божества. Почему такие странные описания? Здесь перечислены атрибуты вот этих божеств, которых я показывал. Да? Много рук, в них оружие, вокруг языки пламени, тело божества украшено драгоценностями. Вполне естественно. Неблагоприятно спускаться вниз. Идти от монастыря, повернувшись к нему спиной. Видеть в храме грязный алтарь, пыль, пыльных божеств. Все красного цвета. Вообще сны, наполненные красным, все красное считается традиционно в буддийских сонниках чем-то крайне неблагоприятным. Это связано со смертью. Единственное исключение есть система такая называется кова, когда человек при жизни учится выбрасывать сознание из тела через макушку, и все учится умирать сознательно вот уже здесь, чтобы знать, что делать, когда придет смертный час. Вот там, если тебе начинает сниться все красное, это хорошо. Значит, ты научился умирать. Это единственное исключение. В других случаях. Вот, собственно, весь ритуал. В некоторых традициях еще специально есть защитный шнур. Он повязывается обычно на запястье или на локте, выше локтя. На руку мужчинам справа, женщинам слева. Иногда это красная повязка, на ней написано мантра божества, мандала которого осуществляется посвящение. Да? Есть современный аналог мандалы в организации хакеры сновидений. Вот. Они зарисовывают карту снов. Вот. То есть это очень обширная практика, и ты просто зарисовываешь локации, в которых ты бываешь во время сновидения, делаешь карту. И интересно это тем, что эти карты, они аналогичны у людей, они совпадают. Вот. Я вот вижу в этом мандале. Да, интересно, здесь мандала с нами вообще никак не связана. Совсем. Сон это всего лишь способ получить знак, что божество готово тебя впустить в мандалу. То есть, что вообще тебе есть смысл этим заниматься? Потому что позднее вы будете... Ваша медитация, там много чего будет всего сложного, в том числе на начальном этапе. Вы будете представлять, что вы божество, у вас, допустим, 3 головы, 12 рук или 20. У вас 6 ног, у вас партнерша богиня к вам прижалась, да? Вы окружены языками пламени, и вокруг вас еще 20 божеств. Стражи врат, например, другие ваши свиты. Вы будете представлять огромный дворец вокруг вас, вы будете представлять, что за стенами дворца еще огромное количество разных божеств. Все это опять будет окружено всякими стенами, огнями, вы это все должны удерживать в голове. А вы центральной фигурой, при этом стропила этого дворца. Духи, которые живут по периметру, кладбища, на которых разбросаны трупы, это все вы, это все ваше сознание. Да? Вы становитесь божеством и его миром. Вот, и это никак не связано вот с картографией сновидения вот, в современной системе. Совсем. Почему вот этот ритуал очень распространен? На самом деле, если вы хотите заниматься тантрой, вам никуда.
в чем здесь логика? Она, если ее реконструировать, достаточно, в общем-то, проста. Это травинка куша, тоже мы с вами посмотрели, очень интересная травка. Почему она кладется, почему она очищается? Считается, что на подстилке из этой травы Будда достиг пробуждения. Перед пробуждением он решил, что либо он сядет под древо и достигнет пробуждения, либо он умрет. То есть он сядет, уже не встанет. Последний бой, он увидел мальчика, который нес эту траву, вывел, попросил мальчика снова, расстелил его под древом Бодхи и сел. Да? И на рассвете, перед рассветом, точнее, когда появилась Венера, последняя звезда, да, на вечерней и утренней, он достиг пробуждения. То есть, укладываясь на эту траву и взыскуя как раз снов перед рассветом, инициант подавляется Будде. Он говорит, что я в данный момент сейчас как Будда. И то есть здесь аналогия. С другой стороны, Будда вряд ли увидел просто мальчик с какой-то травой, говорит, эй, малец, иди сюда, ну-ка отдай мне траву. Будда тоже понимал, что он делает, а если этого не было в реальности, то понимали, что они делают составители его жизнеописания. Потому что трава носила сакральный характер и значительно до Будды, еще в Ведах, например, в Ригведе, как описывается древнейший индийский ритуал общения с богами. Нужно найти холм, хороший, чистый, незагрязненный. На вершине этого холма пространство выстилается этой травой. И на ней формируется алтарь, на который укладываются подношения богам. В основном это разные могут быть подношения, но обычно это галлюциногенный напиток сома. Он подносится богам, потом вот их жрецы, и потом они прекрасно взаимодействуют. В более поздние времена, то есть фактически Будда здесь, он проводит это жертвоприношение. Будда, когда садится на подстилку из этой соломы, говорит, что я провожу жертвоприношение, я себя подношу в жертву всему человечеству. Либо я умру, либо я узнаю, как победить старость, болезнь и смерть, и показать всем живым существам путь спасения. Плюс Будда, как царский сын, прекрасно знал, по всей видимости, старый, добрый царский ритуал. Когда умирал один царь и был претендент на престол, принц, проводили такой ритуал, брали самого лучшего коня в стаде, отпускали его гулять по Индии. Не стали в табуне все-таки, да? Конь ходил где угодно, за ним ходили и как раз, вот, как вы описали, рисовали карту. Карту движений коня. Считалось, что конь может ходить так год, если вы не препятствуете начертить будущее владение правителя. То есть он мог куда угодно запустить. В Крым, например, да? Соответственно, следующее правление было специфичным. Да? Мог пересекать государственные границы легко. Но, к сожалению, всего лишь год было этого доброго коня, потому что потом этого замечательную зверушку брали, связывали и подводили к древу. Это не просто было дерево, это дерево, которое сейчас называют фикус религиоза, то есть то дерево, под которым Будда достиг пробуждения. Делали подстилку из этой самой травки. Эту бедную зверушку забивали, собственно, снимали с нее шкурку и на ней раскладывали мясо. Да, вообще коня убивать нельзя. Нехорошо в Индии, как вы знаете. Можно было сделать в одном случае. Это вот ритуал помазания в цари, царское жертвоприношение. То есть Будда здесь обыгрывает не только ритуал из Ригведы, он здесь обыгрывает еще и ритуал посвящения в цари. Он себя, как коня, приносит в жертву, да, чтобы умереть и родиться в другом статусе, как некий духовный лидер. Не зря конь, смотрите, там все связано с какой-то коневодческой символикой, потому что древние индари, они коневоды, да? Они захватили полмира благодаря тому, что они воевали на конях и придумали какую-то чудесную вещь, как боевые колесницы. Да? Будда поворачивает колесо Дхармы, например, да? Говоря, что я дарую учение. Даже его учение это колесницы, малая колесница, большая колесница, да? Если учение Будды колесницы, то кто конь? Конем здесь выступает Будда, да, который везет на другой берег существования, за пределы сансары. Вот здесь вот такая очень обширная символика. И сейчас в Индии, если вы чувствуете, что вас сглазили, если у вас венец безбрачия, если в жизни вам не везет, все у вас плохо, вам нужно найти заросли травы, бухнуться туда и там переночевать. Все снимет как рукой, да, она выполняет очистительную функцию. Наверное, главная цель. Ну и странные с ней связанные вещи. Один раз она даже была использована как орудие убийства. Кажется, один раз в истории человечества. Я уже рассказывал про философа Нагарджуну, который из царства нагов принес сутры Махаяны.
У него еще была проблема, потому что, согласно буддийской традиции, он был еще и не только философом, еще и алхимиком. Ну, досуге увлекался он, чем-то вообще на Ньютона напоминает. И в результате своих экспериментов как-то он произвел напиток, выпил его и обрел бессмертие. Сначала он радовался, потом расстроился, потому что прошло лет 500, а он был выдающийся философ. И он увидел, что буддийская философия пришла в запущение. Потому что молодежь уже отказывается учиться. Потому как обучение философии в то время строилось на основе диспута. Ты споришь и стремишься выиграть. Нагарджуна, у него 500 лет практики. С ним никто не спорил, его нельзя переубедить, он самый умный. И молодежи опустились руки, и они перестали учиться. Исчезли новые философы. Он понял, что ему нужно уходить, пытался себя убить, но не мог. Потому что он в том времени уже достиг такой степени святости, что у него не было плохой кармы. У него не было кармы умереть, и кармы умереть от суицида. Он долго думал, медитировал, и поскольку он уже обрел очень приличную ступень архатства, он увидел, что в одной из жизней, 1000 жизней назад, он случайно, когда сидел, махал такой травинкой. И случайно ударил и убил муравья. Он понял, что он убил кого-то благодаря этой травинке, значит, согласно закону причинно-следственной связи, он может умереть от этой травинки. Он сидел, времени у него было много, и перепилил себе горло. Перепилил. Да? Ну это скорее исключение из правил. Другая ассоциация, которую не мог не знать Будда, ну и точно знали махасидхи. В Древней Индии на подстилку из травы укладывали труп после кремации. Вот человеческое тело вообще сложно разжечь, наверное, знаете, если были в крематории. Да? Просто на костре не получается. Вот у нас юровские компании пытались сжечь. Царство семьи, у них ничего не вышло. У нас слишком много жидкости, поэтому, когда в Индии тело кремируют, там очень много чего остается. Это вот добро с погребального костра выкладывали как раз на подстилку из этой травы. А если человек пал в битве далеко от дома, его вообще было не похоронить, и либо хоронили в земле, либо сжигали куколку, делали макет этого человека. Куколку из вот этой травки, из 360 травинок, потому что считалось, что столько костей в человеке. Плюс она использовалась в обрядах для очищения беременных, чтобы злые духи не вредили, не вызвали преждевременный род. То есть трава всегда была связана со смертью, и она связана была еще и с рождением. Вот эти ассоциации обыгрываются в этом ритуале. То есть здесь человек с одной стороны похож на Будду, с другой стороны он приносит себя в жертву, как жертвенного коня, и в-третьих он уподобляется мертвецу на подстилке с травой. А дальше он принимает еще специфическую позу. Если Алексей мне поможет, я с большим удовольствием ее покажу. Эта поза на правом боку хорошо известна в буддийском мире как поза Будды, уходящего в мир. По легенде, перед смертью Будда принял эту позу. Иногда он изображается так, что он лежит на локте, иногда он лежит на подушечке, и тогда голова у него покоится немножко по-другому с этого взгляда. То есть, соответственно, инициант уподобляется Будде. Ну, посмотрите, не Будде под деревом плохи, а умирающему Будде. То есть весь этот ритуал построен все равно на безумно архаичных представлениях о том, что вещи сны приходят из мира мертвых. Все уподобляется не только трупу, но еще и умирающему Будде. Но Будда не был новатором, когда умирал в такой позе. Поза очень хорошо знакома археологам. Древнейшие погребения, которые нам известны, они вот в такой позе. Есть много споров на этот счет, но похоже, что древнейшие неандертальские погребения именно таковы. Мужчины лежат направо вот так боку, а женщины налево. Спорно, потому что прошло очень много времени, и там, соответственно, все сдвигались, эти пласты, да? Ну и в более поздние времена это стандартная поза трупоположения. Есть, опять же, споры, но предполагаю, что у индоевропейцев, опять же, древняя поза такая, да. Это сложно установить, потому что параллельно существовало две традиции, и положение в землю, да и кремация. Если кремация, то очень сложно установить позу. То есть это поза трупа. То есть человек умирает, и через мир мертвых он получает пророчество о том, что с ним произойдет в случае вхождения в манту. Это очень странно, потому что в целом система анализа снов, традиция
изучение природы снов бесконечно развито в буддизме. В традиционных сообществах нет ни одной культуры, где столь четко, столь рафинированно, столь рационально изучалась природа снов, как здесь. При этом вот такая. Ну и напоследок, наверное, приведу вам пример. Если человеку просто снились очень плохие сны, которые по-разному называли, например, там, черные и белые языки, если он чувствовал, что ему вредят демоны через сны. Но если вам снятся маленькие мальчики, обычно девочки с синей кожей, которые бегают по вашим снам и хихикают, знаете, что у вас все плохо. Вы стали жертвой провокации со стороны одного из демонических классов, да? Если в снах все блестит, например, это другой класс, да, вот по таким признакам, по разным персонажам, по цветам определяют. Это считается, что в принципе, если вам приснился сон, вы просыпаетесь, он вас тревожит. Вы ходите весь день, и вам не дает покоя, вот вас мучат, он кажется, что это очень плохой сон, плохое предзнаменование. Это значит, что этот сон окажет на вас воздействие. И его нужно нейтрализовать. Если вы приедете, я не знаю, в Дацаны, у нас в России, в Калмыкию, ну в Туве там глухо, ну в Бурятии, да, особенно, там специально проводятся хуралы, то есть службы в монастырях, в том числе с функцией нейтрализации последствий дурных снов. Можете заказать ламу, о нем проведут ритуал. Это очень распространено. Если совсем некуда, традиционный был способ, вот у монголов он был распространен, если вам плохой сон приснился, идите на коня, скачете куда конь скачет, видите любого человека, лучше пожилого, и говорите: слушай, друг, мне приснился сон. Тот должен выслушать и сказать: очень хороший сон. Сон такой, что тебя убили, там семью твою убили, везде кровь, кишки. Он скажет: отличный сон, очень хороший, это как бы у тебя карьерный рост, вообще приплод в хозяйстве. И все. Вот человек от души пожелал, чтобы все было хорошо, и тем самым он нейтрализует плохой сон. Все это знают, и, соответственно, человек такой жуть рассказывает, и говорит: отличный сон. Прям вот я вот всю жизнь мечтал о таком. Да? Тот же способ, но не лучший. В целом, в большинстве случаев прибегают к помощи богини Тары. Алексей, если выступите ее заместителем, то будет очень хорошо. Это в целом одно из самых популярных божеств в северо-буддийском пантеоне. Их много, разновидностей этого божества. Самая популярная зеленая Тара, она нас интересует. Она главный специалист по вещим снам и по очищению снов вне контекста тантрических посвящений. Тантрические посвящения — это высший пилотаж, такая очень сложная штука. В повседневной практике, если плохой сон, вы обращаетесь к Таре. Если вам нужно принять решение, но вам предложили пойти, не знаю, работать там, в музей истории Екатеринбурга и в музей, там, Свердловский областной краеведческий музей, вы не можете выбрать. Ну, бывает такое в жизни, наверное. У вас было тоже? Допустим. А вы не знаете. И, соответственно, вы ставите такой сосуд специальный на алтарь, в нем два